Вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Кружит, кружит. О, как жить? Всем привет! Вы на канале Женька Лав, и я сегодня снимаю влог на природе у бабушки. It's just me, myself and I, solo ride until I die, 'cause I got me for life. Yeah. I don't need a hand to hold, even when the night is cold. I got that fire in my soul. And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space to do me, get away what they're trying to see. A Stella Maxwell right beside of me. A Ferrari, I'm buying 3. A closet of Saint Laurent, get what I want when I want, cause this hunger is driving me, yeah. I just need to be alone, I just need to be at home. Understand what I'm speaking on, if time is money, I need a loan. But regardless, I'll always keep... И мы приехали к бабушке. Вообще здесь очень красиво, очень классно. Здесь нет никаких многоэтажек, нет никаких запахов. Машины практически не ездят. Пошлите со мной, посмотрим, что здесь есть. Когда я приезжаю к бабушке, я обожаю покататься на этих качелях. Они очень удобные. Я люблю здесь думать о чем-нибудь или читать книги. А это наш котик. Я обожаю с ним играть или гладить. Он такой пушистый, что он меня вдохновляет на какие-нибудь идеи. Так как сейчас весна, у бабушки очень много цветов. Это одни из них, подснежники. А это наши нарциссы. А видите, какие они желтенькие? Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк. И не забудьте подписываться на мой канал. До встречи в следующем видео.